В палатах Владимира Суздальского музея-заповедника обсудили дальнейшую судьбу имени Храповицкого. Напомним, полуразвалившаяся графская усадьба расположена в Муромцево Судогодского района. На музейный ученый совет во Владимир специально приехали представители центральных реставрационно-проектных мастерских Министерства культуры. Была обсуждена подготовка технико-экономического обоснования, предпроектных предложений и технического обследования объектов усадьбы. Продолжит тему наш корреспондент Татьяна Гордеева. Предметный разговор о возрождении уникального архитектурного памятника конца 19-го, начала 20 веков начался почти 2 года назад, после того, как губернатор Светлана Орлова обратилась с такой инициативой к президенту Владимиру Путину. Оценить масштаб бедствия усадьбы Храповицкого и перспективы ее восстановления – такая задача была поставлена перед коллективом проектных мастерских. Результаты труда 30 проектировщиков изложены в 14 томах. Специалисты привели в систему данные о современном состоянии усадьбы и дали рекомендации по сохранению объекта. Это археологические исследования, реставрационные и ландшафтные работы, строительство инженерных коммуникаций. Надо было проанализировать юридическую составляющую, что кому принадлежит, что законно, что незаконно, где вот эти охранные зоны. Надо было проанализировать состояние сетей, что с канализацией, что с водопроводом, какие электрические сети, что с газом. Цель сегодняшней встречи, чтобы руководители области, руководители Судогодского района, города Судогды и поселения Муромцево спросили проектировщиков те вопросы, которые их волнуют. Имение Храповицкого не перестает удивлять тех, кто хотя бы раз побывал на Владимирской земле, считает заместитель губернатора Михаил Колков. Владимир Семенович Храповицкий, по сути, предвосхитил кураж русского экономического чуда. Потому что ведь объект создать настоящий замок, более того, систему, усадьба, состоящая из 72 построек со своим вокзалом, с оранжереями, в конце концов добиться того, чтобы и пальмы росли на Владимирской земле. Сегодня вот эта работа по сохранению и приспособлению усадьбы Храповицкого, конечно, мощный объединяющий стимул. Символ, который объединяет нашу культуру и который может соединить усилия власти, усилия бизнеса и усилия общественников. Специалисты считают, усадьба в Муромцево находится в относительно благополучном состоянии, даже несмотря на то, что здание главного дома почти полностью лишилось интерьера и кровли. Но тем не менее, самое главное, что усадьба-то стоит, что все-таки она не разрушена. Слава богу, не растащили по кирпичам, как многие объекты культурного наследия, которые находятся в бесходном состоянии, которых уже практически не осталось. В деле возрождения усадьбы самое сложное вовсе не реставрация и не прокладка коммуникаций. Есть вопросы, связанные еще, конечно, с оформлением земельных участков, переселением из ветхого жилья, из объектов культурного наследия, в которых сейчас проживают люди. Конечно, это долгая история, долгий путь, но я думаю, что это все преодолимо. Правда, возможность преодолевать все эти трудности появится лишь при наличии финансирования. Затраты на проектные работы оцениваются в 100 миллионов рублей. Реставрация всех объектов почти в 3 миллиарда. Но ставить финансовые вопросы музей сможет только после одобрения концепции возрождения усадьбы в Министерстве культуры России. По мнению экспертов, реставрацию главного дома, замка-усадьбы, можно провести за 2 года. Восстановление всех объектов имения займет как минимум 5 лет.